Я приехал к своему отцу в этот день, потому что он боролся за нашу независимость я считаю, что сегодня, наверное, один из самых важных дней, когда надо почтить память всех людей, которые отдали свою жизнь, защищая нашу независимость, наш суверенитет. Он всегда говорил про независимость. Он у меня такой, он с 14 -го года и на Майдан ездил, и когда началось полномасштабное, он... Сначала волонтерствовал, потом сказал, что все, пойду заниматься другими делами. Ну, он служил в НГУ 30-17 частей. В сентябре первый раз они поехали в работе, но ну, он получил ранение ну, в ногу и лежал в госпитале. Потом восстановился. Ну, дали сходить в отпуск, отдохнул и 18 ноября в 20 третьего года он поехал снова в Запорожскую область в работе и 3 декабря были на позиции, должны уже были почти меняться, но их еще не поменяли. Был штурм соседней какой-то позиции, они пошли на подкрепление, и отец погиб. А я сейчас приехал с мамой, иногда приезжаю с женой. Стараемся раз в неделю приезжать с Лапиной. У меня нету ни братьев, ни сестер, У меня отец был всем для меня. Спочатку війни у 2014 році, я, звісно, пішов воювати. У 22-му, після повномасштабної навали, я, звісно, продовжив цим займатися. І Ось сюди прийшов, бо дуже багато побратимів із 14-го року, і після 22-го року багато тут полеглих по сестри, побратимів. Ось з хлопцями прийшли провідати усіх. На жаль, дуже багато полягло, але ж ну. Війна, так воно, хлопці полягли за нашу незалежність, щоб ми могли жити на своїй землі, нормально тут хазюювати, довести все до ладу, щоб тут у нас була процвітаюча країна і щоб нам зовнішні вороги не заважали цим займатися.